Так, ну, поскольку на судебном заседании у нас является открытым, суд удовлетворяет ваше ходатайство, разрешает видеозъемку судебного процесса, о чем на месте выносит постановление. Иные ходатайства имеются? На данный момент нет, уважаемый. Считаете возможным рассмотреть жалобу в отсутствии невежества инспектора ГИБДД? Смотрели сюда. Смотрим сюда. Понятно. Так, суд на месте постановил рассмотреть жалобу в отсутствии неявившегося представителя административного органа инспектора ДПС. Так, пожалуйста, по доводам жалобы Соловьев Алексей Владимирович поддержит свою жалобу? Да, полностью. Хорошо. Так, защитник. Мы считаем, что данное постановление вынесено незаконно, необоснованно, с нарушением процессуальных норм права, соответственно. То есть конкретно в данном случае при составлении административного материала сотрудник полиции сначала составил постановление, то есть тем самым не дал возможность Соловьеву воспользоваться своим правом на защиту, то есть воспользоваться услугой юриста, то есть снаружи сотрудник полиции, соответственно, нарушил 48-ю статью Конституции и ограничил его в гарантированном праве на юридическую помощь. И только после того составления постановления, когда он уже признал его виновным в совершении административного правонарушения, составил уже протокол, хотя он изначально уже сообщал, что не согласен с данным обвинением в его адрес. Вот. Также хочется отметить, что сама санкция, то есть вынесенная в отношении Соловьева именно штраф, а статья санкций предусматривает предупреждение, то есть непонятно, даже если в случае он бы, если сделал гипотетическое предположение, теоретически, если он нарушил бы, то есть почему применено более строгое наказание в отношении Соловьева, то есть вот данный факт нам тоже непонятен. И также отсутствуют какие-либо доказательства по касаемо вины Соловьева, то есть нету ни свидетелей, ни каких-либо других материалов, доказывающих его вину. Соответственно, мы считаем, что отсутствует вообще состав административного правонарушения, вот, и данное постановление подлежит отмене производства прекращения в связи с отсутствием состава. То есть, сейчас есть только там защитник дополнит. Так, пожалуйста. Да, уважаемый суд, мы поддерживаем доводы защитника Хамидуллина. Каких-либо доказательств мы не увидели. Более того, уважаемый суд, Соловьева обвиняет в том, что он в темное время суток за пределами города ходил по обочине без светоотражающих элементов. Достаточно посмотреть на дату вынесения протокола постановления на время. Было на улице светло. Никакого темного времени суток или ограниченной видимости не было в принципе. Плюс еще обочина подсвечалась фонарями, как добавляет Соловьев. Это не суть, уважаемый суд. И то оно еще уже включилось освещение. Да, уважаемый суд. То бишь, участок был освещен, каких-либо правонарушений Соловьев не совершал. И даже более того, он появился на обочине лишь когда он вышел с автомобиля, на котором он ехал в качестве пассажира. То есть я полагаю, что инспектор ДПС, исходя из личной неприязни, составил административный материал, не обеспечив доказательной базы и, соответственно, нарушив порядок привлечения к ответственности, потому что было вынесено постановление, хотя гражданин Соловьев последовательно оспаривал события правонарушения и должен был выноситься протокол. И гражданин Соловьев хотел воспользоваться юридической помощью защитника, ему также это не дали сделать и вынесли оспариваемое постановление. В связи с этим мы считаем постановление незаконным и необоснованным, подлежащим отмене. Либо за отсутствием состава, либо за отсутствием события, вменяемого правонарушения. Так, Соловьев Алексей Владимирович, хотите что-то дополнить по своей жалобе? Да, хотел напомнить, что, мне кажется, у полицейского была личная неприязнь из-за того, что я перед этим оставил на него жалобу. Мы с коллегой оставили на него жалобу за то, что он находился без жилета, без светоотражающего жилета. И после этого он уже составил на меня постановление.
Поясните, пожалуйста, вот конкретно, что произошло, какова была процедура привлечения вас к административной ответственности должностным лицом? Подробно, пожалуйста. Подробно, значит. Ехали мы с моим коллегой, с Андреем Николаевичем, по реализационному заданию, обнаружили автомобиль полиции, да, с сотрудниками, и видели, что они несут службу с нарушением приказа 575, то есть они не были одеты в светоотражающие жилеты. Мы остановились, подошли к ним, чтобы указать на это нарушение. Сотрудник полиции, значит, ну, в общем, как бы он сказал, простым языком сказать, что он не понял, и начал возражать, пришлось составить заявление на него. Как бы он сам на себя принял заявление. И после этого он уже, видимо, в отместку мне, уже начал составлять на меня постановление. Хотя было светлое время суток, еще даже проверено. Поясните, пожалуйста, какое время суток было, какая освещенность была? 20 часов мы подъехали, примерно 20 часов 30 минут, он начал меня уже составлять материал. Какой материал у нас? Постановление. Сначала постановление Да, составилось? сначала постановление, хотя неоднократно он говорил. То есть вы выразили свое несогласие, да, с Да. событием административного? Конечно, я говорю, не составляйте протокол, мне нужны защитники, нужны. Нет, он все равно вынес постановление, а потом уже затем протокол. Вы не подписывали данное постановление? Постановление я не подписывал. То есть протокол был вынесен позже, да? Да, Постановление. по времени позже, да. Вы там указали, да, в протоколе, исходя из материалов административного дела, что не согласны, Да. и приложили объяснение и ходатайство на листе А4. Да. Какого рода были объяснения, можете пояснить? И какие-либо ходатайства заявлялись? Ходатайства заявлялись о том, о привлечении линии защиты. Мгм. Вот это первое ходатайство. Объяснение было, чтобы переслать, значит, разрешение этого материала по адресу места жительства. То есть я проживаю в Ижевском районе. Так, и вот это ходатайство было разрешено инспектором? Он вынес постановление. Он Он просто, сказал, хорошо, я приложу к материалам дела и все. он просто забрал ваше. Да. То есть каким-либо образом ваше ходатайство не разрешено? Вы говорите, светлое время суток было, да? Светлое время суток. Где вы да. находились? На обочине, на проезжей части? Мы, получается, даже не на проезжей части, не на обочине, а на траве, которая вот идет дорога, асфальт. Мгм. Дальше идет рядом обочина, то есть там гравий еще, остальное уже дальше уже идет трава и уже лес. Вот мы находились на траве. То есть на проезжей части я вообще не выходил. Было светлое время суток. Еще даже фонари не были включены. Уже после того, когда он уже все составил, уже включили фонари освещения. Так, а видеосъемка велась какая-то? С Видеосъемка вашей велась, стороны? да, можем предоставить вам видеосъемку. С вашей стороны велась, да? Да. У вас на телефоне она или каким? Да. На диске ложимся. На диске? Уважаемый суд, хочется единственное добавить, то есть, видимо, Алексей Владимирович уже не помнит. 20 часов 41 минуту было составлено постановление, 20:44 был составлен протокол. По материалам время нарушения, со слов, так скажем, по сведениям, вот инспектор, который составлял материал, 20 часов 30 минут время совершения административного правонарушения. То есть, по видео видно, что, то есть, если мы его просим обозреть, также ходатайством приобщить и обозреть, там видно, что еще светлое время суток, то есть там ни сумерк, ничего нет, еще светло довольно-таки. Ходатайство? Ходатайство были Да, записи? видео, да. Об обозрении видеозаписи. Передайте, пожалуйста, в основной системе. Так, включите, пожалуйста, дисковод, сейчас попробуем. Если у нас прочитает носитель информации. Еще один вопрос. Со стороны инспектора, либо инспекторов, там несколько, я так понимаю, да, Двое. проверено? Обычно двое было. Видеосъемка велась? По их словам, что убивать, что у них есть в машине видеорегистратор установленный. И сказали, что у нас ведется. А что у них там велось или нет? А вам они не предоставляли, то есть вас не Нет, знакомили нет. с содержанием видеозаписи? Нет, ничего не было.
Так, в сторону, пожалуйста. Подходим, изучаем. Подходим, обозреваем видеозапись. Все пояснения по видеозаписи дадите после ее просмотра. Ага. Так, полный экран. Молчать, значит, видно. Да, присядь. 45 он даже вообще не казался. Ну, достаточно, да? Сейчас с лишним, если хотите, но моменты перемотать такие, ну, вам более интересно. Вот сейчас самое... Можно я тогда? Валер, ты же слушайте, давай не будем порядок. Нет, ну я спросил, можно? Можно. Ну ладно. Ходатайство приобщения данной видеозаписи к материалу? Да, уважаемый суд, просим приобщить. Приобщить к материалу дела. Носитель передает сюда. Еще, уважаемый суд, у стороны защиты будет вопрос по доказательству. Имеются ли в деле рапорта инспекторов ДПС? Да. имеется один Мы рапорт. заявляем о фальсификации доказательств, потому что на момент составления материала никаких рапортов не было, что подтверждается протоколом о правонарушении. Так, вы можете ознакомиться с административным материалом, предоставленным А? административным органом. Вы можете вживую удостоверить Да, данные. хорошо, уважаемый суд. Уважаемый суд, мы настаиваем на том, что доказательства сфальсифицированы. Потому что- В отношении вот этого рапорта, да? Да, потому что на месте составления никакого рапорта не было. Это, в принципе, подтверждается копией протокола, где указано, что протокол прикладывается. Уважаемый суд, также хочется отметить, что протокол и рапорт не являются сами по себе доказательств по делу, а они лишь излагают обстоятельства случившегося. То есть, а других каких-то доказательств со стороны ГИБДД не предоставлено. Вы дадите, пожалуйста, подозревается объяснение, имеющееся в материалах дела, и ходатайство. Это именно те, которые вы писали? Да. Да. То есть ваши рукой Да. да? Да. Которые вы предоставили Да. инспектору Да. ГИБДД. Так, дополнений, пожалуй, не имеете? Нет, уважаемый суд, наша позиция изложена. Хорошо. Следуйте материалы дела. Жалоба свою телодвижения постановления по делу об административных правонарушениях. Приложение экземпляра протокола по делу об административных правонарушениях 26 июля 2019 года. Постановление по делу об административных правонарушениях 26 июля 2019 года. Административные материалы, заверенные, поступившие из ГИБДД МВД по Республике Татарстан, заверенная копия постановления по делу об административном правонарушении 26 июля 2019 года. Заверенная копия протокола по делу об административном правонарушении 26 июля 2019 года. Рапорт инспектора ДПС первого взвода, значит, специального батальона ДПС ГИБДД МВД по Республике Татарстан. 6 июля 2019 года объяснение.
26 июля 2019 года их обязательства он направлял административный материал по месту регистра 26 июля 2019 года. Носитель информации с видеозаписью. Отделение суда 20 августа 2019 года. Судебный запрос. Ходатайство о проведении видеосъемки. Следственный материал дела окончено. Так, есть вопросы по следственному материалу? Нет, Замечаний не имеется. Замечание уже огласили, просим признать рапорта с классифицированным доказательством. Хорошо. Суд удалит совещательный комплекс, внесение других решений. Разглашается решение суда 17 сентября 2019 года. Судья Высокогорского района суда Республики Татарстан Севастьянов, пресс-секретарь Загидуллин, рассмотрев жалобу. Включите телефон, пожалуйста. Жалобу Соловьева Алексея Владимировича на постановление инспектора ДПС отдельно специальный батальон ДПС ГИБДД МВД по Республике Татарстан номер 188 102 161 91 99 06 3 девятки 26 от 26 июля 2019 года об административном правонарушении, предусмотренном частью 1 статьи 12.29 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, установил. Соловьев обратился в суд с жалобой на постановление инспектора ДПС отдельно специальный батальон ДПС ГИБДД МВД по Республике Татарстан 26 июля 2019 года, вынесенного в отношении него по части 1 статьи 12.29 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях с наложением административного штрафа в размере 500 рублей. Срок подачи заявителем жалобы не пропущен, поскольку она направлена в суд почты 5 августа 2019 года. Из оспариваемого постановления 26 июля 2019 года следует, что Соловьев был привлечен к административной ответственности за то, что 26 июля 2019 года в 2 часов 30 минут на 808 километре автодороги М7 «Волга» при движении по краю проезжей части вне населенного пункта в темное время суток в условиях недостаточной видимости не имел при себе предметы со светоотражающими элементами, не обеспечил видимость этих предметов водителями транспортных средств, то есть нарушил пункт 4.1 правил дорожного движения Российской Федерации. В своей жалобе Соловьев указывает, что данным постановлением он не согласен, поскольку на момент составления административного материала в отношении него было светлое время суток, на проезжую часть он не выходил, доказательств, подтверждающих его вину, не имеется. Кроме того, в отношении него сначала состоит постановление о привлечении к административной ответственности, а затем протокол об административном правонарушении, было нарушено его право на защиту. И в этой связи заявитель просит суд постановление должностного лица отменить, производство по делу прекратить. В судебном заседании Соловьев и его защитники Хабиров, Хамидун свою жалобу поддержали, в обосновании жалобы привели доводы, изложенные в жалобе, пояснили, что считают рапорт инспектора ДПС фальсифицированным доказательством. Инспектор ДПС, отдельно специальный батальон ДПС ГИБДД МВД по Республике Татарстан Бодрудин, судья в заседании не явился, а дате времени имеет рассмотрение жалобы извещен судом надлежащим образом. На основании части 3 статьи 30.6 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях судья при рассмотрении жалобы не связан доводами жалобы, проверяет дело в полном объеме. Судья выслушал объяснение лица, привлекаемых к административной ответственности, его защитников, исследовав материал административного дела, приходит к следующему. В соответствии с частью 1 статьи 2.2 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, административные правонарушения признаются противоправные виновные действия бездействия физического или юридического лица, за которое настоящим кодексом или законами субъектов Российской Федерации об административных правонарушениях установлена административная ответственность. Статьей 26.1 Кодекса предусмотрены обстоятельства, подлежащие выяснению по делу об административном правонарушении, в том числе наличие событий административного правонарушения, виновность лица в совершении административного правонарушения. В соответствии со статьей 24.2 Кодекса задачами производства по делам об административных правонарушениях является всестороннее, полное, объективное и своевременное выяснение обстоятельств каждого дела, разрешение его в соответствии с законом. Согласно статье 1.5 Кодекса, лицо подлежит административной ответственности только за те административные правонарушения, в отношении которых установлена его вина, и оно не обязано доказывать свою невиновность. Неустранимым сомнением виновности лица, привлекаемого к административной ответственности, толкуются в его пользу. Как следует из пункта 13 постановления Пленума Верховного Суда Российской Федерации 24 марта 2005 года о некоторых вопросах, возникающих у судов при применении Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, при рассмотрении дел об административных правонарушениях, а также по жалобам на постановление или решение по делам об административных правонарушениях, судья должен исходить из закрепленной в статье 1.5 Кодекса принципа административной ответственности, презумпции невиновности лица, в отношении которого осуществляется производство по делу. Реализация этого принципа заключается в том, что лицо, привлекаемое к административной ответственности, не обязано доказывать свою невиновность. Вина в совершении административного правонарушения устанавливается судьями, органами, должностными лицами, уполномоченными рассматривать дела об административных правонарушениях. Неустранимые сомнения виновности лица,
привлекаемые к административной ответственности, должны толковаться в пользу этого лица. В соответствии с частью 1 статьи 12.29 Кодекса нарушений пешеходом или пассажиром транспортного средства правил дорожного движения влечет предупреждение или наложение административного штрафа в размере 500 рублей. Пунктом 4.1 правил дорожного движения Российской Федерации установлено, что при переходе дороги и движении по обочинам или краю проезжей части в темное время суток или в условиях недостаточной видимости пешеходам рекомендуется вне населенных пунктов пешеходы обязаны иметь при себе предметы со светоотражающими элементами, обеспечивать видимость этих предметов водителями транспортных средств. Согласно пункту 1.2 правил дорожного движения, под темным временем суток понимается промежуток времени от конца вечерних сумерек до начала утренних сумерек. Недостаточная видимость – это видимость дороги менее 300 метров в условиях тумана, дождя, снегопада и тому подобное, а также в сумерки. Привлекая Соловьева к административной ответственности, должностное лицо указало на нахождение его вне населенного пункта в темное время суток в условиях недостаточной видимости и при этом на отсутствие при себе предметов со светоотражающими элементами. В качестве доказательств, подтверждающих вину Соловьева, в материалах административного дела представлены протокол об административном правонарушении 16Я номер 508-15-612 от 26 июля 2019 года и рапорт инспектора ДПС от 26 июля 2019 года. Вместе с тем, как полагает суд, материала дела не содержит достаточных доказательств того, что период времени, относящийся к событию административного правонарушения, имелось темное время суток и были условия недостаточной видимости, исходя из которых Соловьев обязан был иметь при себе предметы со светоотражающими элементами. Данные обстоятельства опровергаются в виде материала, представленным заявителем жалобы и исследованным в ходе судебного заседания. Кроме того, в соответствии с частью 1 статьи 29.5 Кодекса об административных правонарушениях, дело об административном правонарушении рассматривается по месту его совершения. По ходатайству лица, в отношении которого ведется производство по делу об административном правонарушении, дело может быть рассмотрено по месту жительства данного лица. При этом в указанной норме не закрепляется обязанность лица, в отношении которого ведется производство по делу об административном правонарушении, приводить доводы об уважительности причин, по которым оно ходатайствует о рассмотрении дела по месту жительства. Из системного толкования статьи 23.3 части 1 и статьи 29.5 Кодекса следует, что обсуждение ходатайства о рассмотрении дела об административном правонарушении по месту жительства лица, в отношении которого ведется производство по делу, отнесено к компетенции лица, рассматривающего дело об административном правонарушении. Произвольный отказ в удовлетворении соответствующего ходатайства не допускается. При этом в определении об отказе в удовлетворении соответствующего ходатайства должны быть приведены основания, которые препятствуют рассмотрению дела об административном правонарушении по месту жительства лица, в отношении которого ведется производство по делу об административном правонарушении. Из материала дела усматривается, что Соловьевым, в отношении которого инспектором ДПС велось производство по делу об административном правонарушении, при составлении протокола об административном правонарушении в письменном виде было заявлено ходатайство о рассмотрении дела по месту его жительства в Лаишском районе Республики Татарстан. Данное ходатайство инспектором ДПС не рассмотрен, фактически не было принято никакого решения определения по заявленному ходатайству. Тем не менее, названным должностным лицом административное дело в отношении Соловьева рассмотрено по существу по месту совершения административного правонарушения без какого-либо обоснования. Таким образом, при рассмотрении дела об административном правонарушении в отношении Соловьева инспектором ДПС допущено нарушение порядка привлечения к административной ответственности, предусмотрено пунктом 6 части 1 статьи 29.7 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, которое повлекло нарушение права заявителя на рассмотрение дела по месту его жительства. В связи с тем, что невозможно с достоверностью установить вину Соловьева и нарушением части 1 статьи 12.29 Кодекса об административных правонарушениях, восстановление должностного лица, как полагает суд, подлежит отмене. Производство по делу об административном правонарушении прекращению ввиду недоказанности обстоятельств, на основании которых было вынесено постановление. Руководствуясь статьей 30.7 Кодекса об административных правонарушениях, судья решил жалобу Соловьева Алексея Владимировича удовлетворить. Постановление инспектора ДПС 1 специального батальона ДПС ГИБДД МВД по Республике Татарстан номер 188, 102, 161, 91, 99, 06, 39, 26 от 26 июля 2019 года о признании Соловьева Алексея Владимировича виновным в совершении административного правонарушения, предусмотренным частью 1 статьи 12.29 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, наложение административного взыскания в виде административного штрафа в размере 500 рублей отменить. Производство по делу об административном правонарушении прекратить в связи с недоказанностью обстоятельств, на основании которых было вынесено постановление. Решение может быть обжаловано в течение 10 суток в Верховный суд Республики Татарстан через Высокогорский районный суд Республики Татарстан. Судебное заседание является оконченным. Копия настоящего решения сейчас вам будет вручена.